Друзья, всем душевный привет из славного города Пермь. Погода как та женщина. Ну что, у нас уже 20 числа апреля. За бортом минус 3 градуса. В общем, поехал по делам. Как вы видите, снег, слякоть, грязь. Сегодня я хотел бы с вами поболтать на тему стук в рулевой рейке. Что-то брякает, шкребется спереди автомобиля, а также там есть всякие рычаги, подвески, сайлент-блоки и тому подобное. Я, как всегда, поговорю с вами, сидя в автомобиле, предложу какие-нибудь видосики. Ну, потому что что-то вы расстраиваетесь. О, какая ледяная куртка. Сейчас, наверное, долго буду тут отогреваться. Так, а там что у нас? Зеркалами с этими. Какая задница. В общем, поболтаем с вами. Я же понимаю, что вы любите послушать, а многие из вас не собираются самостоятельно где-то чего-то делать. Ну, я свой автомобиль тоже для вас разбирать не буду. Я просто-напросто вам расскажу, как не попадать на деньги. Ну, потому что Игорь Вениаминович у нас 20 лет с лишним проработал в сервисах. Давайте я в машину сяду. За бортом у нас минус 4 градуса. Но мне нужно где-то к 12:30 приехать. Так что у нас есть возможность, чтобы все в машине отогрелось. Ледяная корка это ушла. Все матерятся. Мы же уже в начале апреля чуть ли не в шортах ходили. А теперь вот опять я в куртке и в шапочке одет. А насчет того, что, может быть, кто-то из вас интересуется, зачем я так делаю. Ну, это чтобы ручка коробки передач никуда не ускакала. Ну, если серьезно, лямки ручки большие. И, в принципе, это у меня привычка уже древняя, что вот так вот я то на ручник, то вот так накидываю ручку. Бывали такие случаи, и с моим другом так произошло. Благо, вот меня как бы это все стороной обошло. И я знаю, что у других людей тоже бывали такие случаи, когда вдруг вы где-то вот так сидите в машине, курите бамбук, и кто-то подходит, вам открывает там дверь или окно, просит, чтобы вы открыли, и спрашивают, типа, а как куда-то проехать? И вы поворачиваетесь в окошко и начинаете рассказывать, что да, вот вы на этой синей своей ладушке должны поехать туда-сюда, а двери у нас открыты. Ну, кстати, я всегда, когда в машине сижу, закрываю двери. И сумочку у моего друга подрезали, а там много не мало. Ну, в общем, по тем временам 100 российских рублей было с ноликами. Вот было очень все неприятно. То есть вот это у меня такая штука, просто вот я так привык, и все, она не мешает, и все, как бы. И здесь, когда кто-нибудь сядет, чтобы потом я эти лямки не вытаскивал из-под попы чьей-то. Итак, друзья, давайте мы с вами поговорим о рулевой рейке, о стуках. О, что-то там стукает. Слышите, да? Да, короче, вы не обращайте внимания. У меня вот здесь вот находится специальный механизм блокировки руля. Я его сейчас сниму. В общем, вот такая противоугонная штука. На рулевом валу находится само крепление, и вот этот ключ вставляешь, и все. В общем, его очень тяжело спилить. Ну, по крайней мере, тут же штатная сигнализация без обратной связи. И, допустим, если вы внимательно посмотрите какие-нибудь видосы там про угон автомобилей, то вы поймете, особенно на больших парковочках, где-нибудь у каких-нибудь больших гипермаркетов, злодеи залазят в автомобиль, далее подключаются к системе, показывают, что все ключи утеряны, и быстренько прошивают новый ключ, и все, машина уехала. Ну и также внешне вот это, вернее, извините, сигнализация, которая штатная, она срабатывает при открывании дверей капота, если злоумышленник будет открывать, и будет клаксон работать. А с вами связи никакой нету. Я специально не стал ставить никакую ни Пандору, там, ни ежиков, ни других каких-то там сигнализаций, а поставил себе вот такую механическую защиту.
Ну, видите, да, железяку я снял, и у меня стук ушел. Вот этот маленький такой юмор был. Ну, а теперь давайте мы с вами поговорим о стуках рулевой рейки. Я вам начал говорить, что Игорь Вениш у нас он проработал механиком более там 22-25 лет. И в сервисе работал, и в гаражном ремонте, и сейчас продолжает там в каком-то гаражном ремонте, там какой-то сервис. Ну, в общем, там какие-то деньги получает. Собственник ему предоставляет объем работы, клиенты платят, он там какие-то деньги зарабатывает. Что как почем, я не в курсе. У меня тоже был маленький опыт где-то поработать, и я просто вот как балабол с вами болтаю. Ну, потому что на этой машине, на которой я езжу, ну, тут кроме замены масла пока ничего не надо делать. Еще раз повторюсь, машину брали с аукциона с пробегом 11 тысяч километров. Вот. Кому не повезло и брал машину с пробегом 100 там, и более 1000 километров, конечно, придется вложиться в какие-то запчасти. Ладно, мы с вами о руле, чтобы не попасть на деньги. Если у вас ничего не стучит, значит никуда не лазим. Если у вас появился какой-то стук, допустим, когда колеса у вас прямые стоят и рейка, скажем, в центральном положении находится, стук есть, потом вы выкрутили руль, допустим, вправо и немножечко его покрутили, у вас, допустим, руль стал потяжелее ходить и стука нету, потом выкрутили влево. Кстати, здесь ход рулевого колеса очень маленький, всего тут пару оборотов в одну в другую сторону. Опять так вот покрутили, посмотрели, да, где-то что-то постукивает. Чтобы самим посмотреть все, либо, может быть, за дешманские деньги в каком-нибудь гаражике в подпольном есть толковый механик. Что делаете? Ну вот залазите вот туда вот вниз, тут педали, мои ноги. И, в общем, рулевая колонка, она уходит у нас в подпол машины, и там находится пластиковый кожух на двух защелках. Вы его скидываете и видите там такую крестовинку, как раз соединение рулевой колонки со штырьком, который выходит из рулевой рейки. И вы можете точно так же руками, рулем покрутить и понять. Вдруг там пару болтиков, которые есть, они немножечко расхлябались, и их достаточно просто подтянуть. И пластиковую защелку опустить по рулевой колонке, обратно в днище воткнуть. Все, это у вас уйдет ровно 5 минут. Как вы там полазили. Далее. Также, допустим, вы можете выкрутить руль вправо. Потому что у нас праворульный автомобиль, мы выкручиваем вправо. Если вы на леворульном автомобиле, то вы выкручиваете руль влево. Зачем нам это надо? У нас весь механизм, так называемый там червячная передача, вместе с электромоторчиком, который помогает все крутить, он находится как раз под рулевой колонкой. А рейка проходит в сторону пассажира. Раз у нас правый руль, то, конечно, у нас рейка вот сюда уходит в левую сторону. И когда вы выкрутите рейку в левую сторону, засуньте руку под левое переднее колесо, возьмитесь в районе гульфика, пыльничка, который идет от рулевой наконечника тяги к самой рейке, и вот так пошевелите туда-сюда. Если там есть стук, это будет говорить о том, что появилась выработка во втулке, которая вот здесь находится, она на валу там находится. То есть, если мы с вами вот так вот на языке домохозяйки, труба, в этой трубе проходит вот шток рейки, на нем зубчики нарисованы, сделаны, пропилены как раз вот вместе с этой червячной передачей. И вот чтобы эта трубочка у нас с вами не болтыхалась, у меня тут есть кусок изоленты. То есть сама труба рейки большая, а речка сама тоненькая. И чтобы у нас вот это все не болтыхалось, стоит специальный, даже как его назвать-то, уплотнитель. В общем, чтобы это все не билось. И он сам примерно вот таких вот размеров, там буквально около 3 сантиметров. И прорези сделаны, и резиночки. То есть, в принципе, это все экономия происходит для того, чтобы все удешевлять. И, конечно же, от времени вот эта втулка, она разбивается. Плюс резиночки, которые уплотнительные, стоят вот сверху на втулке.
они тоже от времени начинают сжиматься. И появляется стук в данной рейке рулевой. Можно демонтировать рейку, да, вот вы можете приехать, вам скажут, давайте там демонтаж рейки, но тут надо подрамник приопускать или полностью скидывать. Надо снять подрамник, надо добраться до рейки, надо вот здесь вот весь переход отсоединить, надо рулевые эти наконечники также от колесиков отсоединить. Ну, то есть все это ослабить, потом выкрутить болтики сверху, снизу, снять вот этот весь механизм. Плюс у нас же электромоторчик стоит, то, конечно, у электромоторчика будут у нас разъемы электропитания. И надо это все будет аккуратненько отстегнуть. И потом эту речку аккуратно демонтировать. На мой взгляд, вот этот механизм червячной передачи вместе с электромотором разбирать не надо. В большинстве случаев там все хорошо. Но если, когда вы скинете пыльники с рейки и увидите, что у вас там очень много было воды, то есть вы где-то вопрос этот упустили, что пыльник порвался, где-то вы любители по болотам поездить, либо у вас наводнение было и машина ваша стояла, и как раз через эти пыльники вода попала в рулевую рейку, и эта рейка вся заржавела. Вот тогда, конечно, вам придется эту рейку разбирать, там все смазывать, чистить, потом замеры посмотреть и, может быть, даже эту речку на станочке-то протачивать. Но это самый тяжелый вариант, я рассказываю. В большинстве случаев, скорее всего, что вот там вот у нас на крестовине пару болтиков надо подтянуть, потом поменять со стороны пассажира втулку, не снимая саму рулевую рейку с автомобиля. Вернемся опять к этой штуке. Что мы делаем? Вот эту рулевую тягу. Наконечник не надо скручивать. Пусть он как так есть и есть. Снимайте, там такое набалдажник, шаровое такое это соединение. И надо каким-то таким разводным или газовым ключом забраться, либо сделать вот такую вилку, и вот как вам руку покажу, да, вот так, чтобы было, и крестовину приварить. Это у вас будет ключ, с помощью которого вы будете отворачивать вот этот набалдажник, это соединение. Далее вы увидите вот эту трубку, где будет рулевая рейка. Выкручиваете руль влево до упора, чтобы у вас все ушло вот так. Дальше. Вот пока с вами болтаю, соседушка приехал на своем красном автомобиле Рено. Если я не ошибаюсь, там 1300 кубиков. Ну, наверное, полноприводный. Итак, продолжим. Выкручиваете руль влево до упора. Берете ремень безопасности пассажира там, или свой там, или веревку какую-то. Видите, если я руль отпущу, то у нас он немножко вернется. И рейка-то, она у нас чуть-чуть туда выйдет. А нам нужно сделать так, чтобы речка, вот она вот так вот болтается, да, ну то есть вот так с той стороны-то, чтобы, мне так удобней, вот чтобы эта рейка, вот она сюда вышла, и чтобы вот это колечко уплотнительное, оно было свободным, и надо вот нам руль будет закрепить. Далее, в качестве варианта, чтобы это все вытащить, там есть стопорное кольцо, и вот саму вот эту штучку. Как нам лучше сделать? Как вариант, берете длинный тоненький болтик. И если у нас там рейка, по-моему, 19 миллиметров в диаметре, там, или 20. Ну, в общем, нам необходимо что сделать? Взять болт длинный, здесь маленькую ему шайбочку сделать. И тогда получится, что мы с вами, вот этот болтик, этот палец, это мой болт. И вот у него шайбочка вот сюда так, чтобы уперлась. И потом рулевую речку вы начинаете поворачивать, руль начинаете поворачивать с таким расчетом, чтобы у вас как раз вот сама рулевая рейка стала давить на этот болт шайбочкой. И аккуратненько можно вот эту шайбочку с болтиком по кругу вот так перемещать, кто-то вам будет помогать, и вы спокойненько выдавите стопорное кольцо и саму вот эту втулку. После все аккуратненько в этой трубе промываете. Я забыл сказать, надо же купить ремкомплект. Ремкомплект стоит, ну, я посмотрел на Озоне, примерно 2500 рублей. Если надо будет, я могу ссылочку скинуть, а там уже сами посмотрите и приобретете.
И таким образом у вас труба будет свободна, в ней будет рейка находиться. Промываете, там убираете всю грязь. Берете новую втулку. Ее аккуратненько вставляете. Она даже немножко туго пойдет. Можете сюда даже на речку смазочку сделать. Вставили. Потом берете стопорное кольцо. Его тоже вставляете. И далее руль поворачиваете влево, чтобы у нас шток-то вышел. Ну, вот это вот так будет у нас, да, вот. Ну, у меня, видите, руки-то, они кривые, вот так вот, короче, чтобы шток вышел. Не подумайте, что я вам тут какую-то порно показываю. И то есть у нас шток вот выйдет, и вы берете вот эту рулевую тягу, накручиваете ее, и потом поворачиваете аккуратно руль влево. И у вас получится так, влево поворачиваем, что рулевая рейка пойдет у вас в правую сторону. И за счет того, что у вас все будет собрано, как раз все вот эти уплотнительные колечки, они встанут на свое место. Но если хотите, можете взять какой-нибудь торцевой ключ и молоточком постучать. Это будет вообще у вас все кайф. После чего все аккуратно собираете, пыльник ставите на место и новые хомутики зацепляете. И у вас, когда вы рейку будете дергать, стука этого не будет. Это мы с вами рассмотрели уже два варианта. Повторюсь еще раз. Первый вариант — это у нас в самом переходе из колонки в рулевую рейку. Там пару болтов посмотрели, если там они расслабились, подтянули. Дальше поменяли втулку. Это все никуда не надо, как говорится, снимать, демонтировать, то есть разбирать тут полмашины. И третий вариант в самой рулевой рейке. Я там фоточку приложу. Находится специально такая гаечка с пружинкой. Внутри вот такая штучка, вот она так проходит. Сверху пружинка и гаечка. И вот это все поджимает. И как раз у нас получается рулевая рейка. И как раз происходит... Я все на пальцах показываю. Вы только правильно все это понимаете. Я там какие-нибудь фотки и видео вам покажу. Как раз червячная передача. Вот в этом месте червячной передачи и рулевой рейки выходы бывают очень редко. Это уже когда там пробег будет, мама не горюй. И аккуратненько ослабляете крепежную гайку и поворачиваете примерно там, ну, пометьте, примерно на 1/4, на 1/5 гаечку потянули, потому что пружинка может от времени износиться, и сама вот эта вот втулочка, которая прижимная, она тоже вот здесь может поизноситься. И вы аккуратненько поджали, потом рулем покрутили влево-вправо и смотрите, что да, у вас руль бренчать перестал, и при этом при вывороте влево-вправо руль у вас не прикусывает. Все аккуратненько затянули, сделали. Все это можно сделать в домашних условиях, если вы хоть немножечко что-то в этом понимаете. И будет вам счастье, стуки пропадут, будете ездить, наслаждаться своим автомобилем. Если же вас разводят, что типа надо такой ремонт делать, надо там все менять, то подумайте. Еще раз говорю, здесь забрались с ключиком, 5 минут работы, ключ это вы взяли там у соседа и сделали, может у вас там где-то есть ключик. Дальше подтянуть рейку тоже подтянули. И вот поменяли вот эту втулку направляющую. Тоже, как говорится, ну это в удовольствие, с баночкой пива, там, с девчонками, сигаретой, пока болтаете, все можно уже сделать. Учитывайте, что могут быть перепады температуры. И, конечно же, если, допустим, мы не знаем, ну как, мы думаем, что мы купили запчасть хорошую, а вдруг эта запчасть не хорошая, и говорят про один материал, а по идее другой получился. И вот эта втулка начнет прикусывать. Ну тогда придется эту втулку вытащить обратно и вот эту внутреннюю часть, ну взять, может быть, какую-нибудь железяку круглую или там головку торцевого ключа, на него намотать шкурку, наждачку и тихонечко туда-сюда походить. Опять какие-то вам жесты показываю. Не подумайте, что я маньяк какой-нибудь. И аккуратненько снять вот здесь вот лишнее. То есть вот это все можно сделать. То, что касается сайлент-блоков на рычагах подвески. Сайлент-блоки. Вот мы возьмем большой рычаг. Он такой, как треугольник выглядит.
Вот так вот я его сделаю. С одной стороны у нас шаровая опора, меняется тоже очень легко. Одна гайка крепит ступицы, другая у нас, там 3 гайки стоит. Потом находится 2 сайлентблока. Один небольшой сайлентблок, здесь такой сайлентблок побольше. Один как такой нормальный, просто бочонок, а у другого сайлентблока он как направляющая такая сделана, для того, чтобы рычаг-то мог качаться. В этом месте у нас рычаг ходит вот так, ему без разницы как будет. А вот в этом месте у нас рычаг вот так вот ходит во время движения. И, конечно же, я тут вот даже так красиво будет выглядеть, что именно сайлентблоки, когда меняете, надо все ставить по своим меткам. На самом сайлентблоке есть маленькая такая резиночка, приливчик, и на самой железяке, рычаге тоже вот есть направление, вот по ним и ставите. Бывает так, видео приложу, что когда меняют рычаг, сайлентблок просто уже вывалился, то есть износ был очень сильный. Все зачищаете, потом берете новый сайлентблок, прессом аккуратненько все вставляете. Ну и соответственно, чтобы у вас вот здесь по толщине вот рычаг и сайлентблок, чтобы у вас все было хорошо. Далее все собираете и получаете полный кайф.
keep a signal for me. My ship isn't built, but I hope to be. Stuck on this star, need a new sky. Another world, another world.
И приложу видосик, где люди не стали заморачиваться. У них есть ремкомплект, полностью рычаги в сборе. То есть новые шаровые опоры и рычаги. Они просто открутили болты и гайки. Старые рычаги вместе со старыми сайлентблоками решили выкинуть. И поставили новые рычаги, в которых уже установлены с завода новые сайлентблоки. И потом, там что у нас, 2 болта, гайка, шаровую опору. Ну и плюс шаровую опору прикрутили это поворотному кулаку, там, к ступице. Там, и, в общем, все, как бы, поехали дальше. То есть, по большому счету, на сегодняшний день все автопроизводители начинают экономить то на одном, то на втором, то на третьем. Дороги, как мы видим с вами, что-то вот они лучше не становятся. Даже порой смотришь на видео какие-то путешествия, и люди едут по платной дороге и мучаются и никак не могут нормально проехать по хорошим участкам дороги. В Перми вот новый Камский мост, ну, относительно новый. И вот сейчас опять ремонтируют. Там получается так, что разошлись железобетонные плиты, и люди даже когда ехали, потеряли коробку передач. То есть машина там попала в эту штуку, зацепилась, и коробка передач отвалилась. Ну, это я страсти не рассказываю, я к тому, что у нас и ухабы есть, там еще что такое, да, и вы, может быть, любитель погонять, там, по лежачим полицейским, там, по 100 км в час ехать, либо на грунтовку выехать и там 200 попробовать достигнуть, чтобы тут было. Ну да, тут говорят 180, но я на какой-то везель видел, там 200 километров у него спидометр был, и они там неслись с большой скоростью. Ну, то есть, если вы не будете чудить и четко понимать, что у вас у автомобиля большой пробег, что что-то надо ремонтировать.
Ну все, друзья, всем здоровья, удачи, наилучшие пожелания. Несмотря на погоду, голубого неба над головой. Ну все, друзья, всем пока-пока.